Всем привет! Я на улице Старошоссейной, отель «Рассвет». Сейчас иду на Летнюю улицу. Вот это ориентир. Старошоссейная, 18. Отель «Рассвет». Новый отель хороший. Вот так выглядит улица Старошоссейная. С левой, да? Нет, с правой стороны. С правой стороны Каравелла, Португалия, новые дома. Отель «Рассвет» я уже показывала, он у меня есть. Кто хочет, пускай смотрит. 8 минут до пляжа по Старошоссейной, если идти. Отель новый, хороший. Номера стандартные. Там есть небольшая площадочка, барбекю можно сделать, маленький бассейн для детей. Вот так. Идем дальше. Сейчас постараемся найти этот Велес. Гостиница Велес на улице Летняя, 4А. Вот. Все, Каравелла, Португалия заняла. Вот, смотрю, столовую открывают. Кебаб, шашлык, долма. Угу. Может быть, летом даже будет открыто здесь. Вот такая столовая. Рекламу уже повесили. Интересно. Еще ничего не сделано, но что-то планируют. Такие отдельные кабиночки. Вон даже люстру уже повесили. Молодцы. Здесь шторки повесили. Там люстры висят. Сейчас я так помедленнее покажу, как это выглядит. Так, ну идем дальше. Так, налево или направо нам идти? Ну вот мы вышли на улицу Летняя. Это улица Летняя. Так, значит, сюда. Потому что здесь не вижу. Здесь ничего не вижу. Никаких гостиниц, значит. Вон она где-то, гостиница. По фотографии я узнала. Так, и как нам к ней пройти? Интересно. Попробуем. По этой дороге пойдем. Может быть, если это гостиница, то не совсем удачно. Она все-таки на горе. На гору подниматься, с горы спускаться. Да, это, видимо, гостиница. Ну, никогда я не была здесь, в этом районе. Как-то больше туда, ближе к пляжу, к вокзалу. А это ближе к Батумской она находится.
не знаю, как туда подняться. Улица Ленин, Летняя 3. Вот это улица Летняя 3. Так. Ну и какая красота расцвело. К 8 марта прям. Какие-то бараки непонятные. Старые постройки, двухэтажные дома. Какая-то улица есть. Идем сюда. Вообще-то, хочу сказать, там на Летней намного есть ближе. Не совсем, я сказала бы, удачный это вариант. Вот смотрите. Пойдемте. Все-таки пройдем. Привет. Кошарик, ты что тут сторожишь? Ну, я вам покажу, конечно, а вы будете уже сами решать, куда вам двигаться. Второй вариант будет Армавирская у нас. Там над речкой, может, немножко, по крайней мере, в гору не подниматься. Ой, так, ну что, пришли мы. Улица Летняя, 2. А тут с номерами серьезная неразбериха. Там была внизу 3, здесь 2. Ну, я встала, какой-то тупик, тут еще какая-то дорога есть, не знаю, может быть, поднимемся сюда, еще, что-то 4 номер, так, да уж, вот это дорожка. Мама, не горюй. Не знаю, если я правильно иду, то это ужас просто какой-то.
На Летней, там внизу, ближе к морю. Сейчас будем проходить, я вам покажу вообще. Конечно, там, может быть, цена другая будет. Но если вы хотите совсем у моря, есть там прямо у моря отель. Тоже я его недавно прям показывала. А вы не подскажете, ребята, гостиница Велес? А вот рядышком. Я, знаете, меня попросили показать. Меня понесло не туда, наверное. Не туда совсем. Ну, просто знакомые позвонили. Вот, Ага. покажи нам. А внутри хотели посмотреть? Ну, если можно. Ага, сейчас. А где эта гостиница? А вот рядом, сейчас, подождите, вот Я он подожду. покажет. Хорошо, отлично. Вот как мне повезло. А я говорю, вроде как и этот дом, я его видела. Но там 4 адрес был, по-моему. Это вот как бы соседи, вот видите, краешек. Вон А как тут они. сливается просто. Слойным родом. Сейчас. Поняла. То есть у него вход другой. А вот, да, сейчас Рядышком, сын да? видит рядом совсем. Пока. А это выход уже на Батумское я попала, да? Получается? Батумская, ну да, и так она дорога, вот видите, вы туда Ну да. наверх пошли на дорогу. Я никогда в этой стороне не была, все больше туда к пляжу ходила, Ага, поэтому только осторожно. вы машины сами столько. это, ну, не хозяйка? А? Вы не хозяйка сама? А у нас это вот жена и сын там заведуют, А. и жена с сыном. Жена сама? Ну, да, отлично. да, да. Люди уже интересуют заранее, хотят, видимо, чтобы уже знать. А так сейчас и на лето уже бронируют, вот на июнь месяц заранее. Да. Я смотрю, у вас стоит на триптовизор зашла, там есть прям отзывы хорошие о нем. И, наверное, минут 10 ходьбы до пляжа, да? А здесь это, вот в ту сторону, там вот, вы не оттуда же пришли? Ну, Или я оттуда, я со да? Старошоссейной пришла. Ну, буквально здесь вот через вокзал, вот вокзал прямо и... Дорогу-то я знаю, просто я думаю, Да. по времени сейчас не засекала. Ну, смотря каким шагом идти. Вот он. А я понесло меня, все поняла. Подождать? Да? Давай, подожди. Сейчас я с ребятам сниму так общий вид. Вот так вот. Мгм. Ну вот. Мне Сына, если что, мы на море, ладно, догонишь. Хорошо? повезло нам. Вот тут как раз хозяева были. Улица Летняя, 4. Ну все. Пошли тогда. Стандартные номера, наверное, же, да? Ну да. Только сама управляющая приболела. Мгм. Температура 39. Не
Ну, не Да. получится, не получится, ничего страшного. В принципе, я там посмотрела, на букинге вы есть, посмотри, сами посмотрят. Отзывы посмотрела. Вот так вот. Для машины есть стоянка, да? Вот он. Вот он бассейн. Маленький, конечно, бассейнчик. И вот, пожалуйста, отсюда море видно. Вон там Каравелла, Португалия, где я была. Море видно. Чё, вид хороший отсюда. И так все культурненько. Сейчас пустой. Так, Ну, здесь это столовая, столовая. холодильники. То есть можно покушать здесь, да? Да, кухня, 2 плиты, микроволновка. Да. Кухонка вон такая есть. Здесь вот такой вот вид. Очень прилично. Здесь моечка. Микроволновка, да? Есть, да? Да. Вот плита, микроволновка. Отлично. Посуда есть. Вот так вот. Мгм. Я видела это у вас на триптовизоре. Отзывы хорошие, и там вот фотографии выставили как раз. То надо же. Все, диванчик, идем дальше. Поднимаемся еще по лестнице, винтовая лестница. И номера. С видом на море, с какой стороны лучше взять им? С видом на море, вот полулюкс. Полулюкс, 27 номер. Вот Это так. считается вторым этажом, а если с видом надо брать хотя бы 4-й, Ага, хотя бы 4, да? там будет шикарный вид. 2 кровати. Шифонер здесь есть. Такая вот ванночка. Ага. Здесь ванна. Ну так вот немножко видно, я зайду. Тут карточная система. Так, у меня с собой нет. Ага, ничего страшного, тут видно. Вот ванна. Или душик. Душик, наверное. Ага, душик. Здесь душ. Нормально. Так, чистенько все. Культурненько. Так. И здесь смотрим. Здесь смотрим. Вот такой вид. Без балкона, но большое такое Нет, смотровое. балкон. Есть, да, балкон? Ага, это вот такое окно большое. И вот такой балкончик даже. О, отсюда море видно. Каравелла, Португалия, вон Дагомысский комплекс виден. Ну что, очень даже прилично, неплохо. Да, очень хорошо. Просто хорошо. 2 кровати, значит, тумбочка. Тумбочка. Теперь стол, зеркало, телевизор, кондишн. И вот такое большое окно. Все. Все, спасибо большое вам. Спасибочки. Все. И это полулюкс. Вот стандарт, если уж так для сравнения. Стандарт. Поменьше, да. Ага. Вот стандарт. Ну что,
тоже нормально. Также тумбочка, 2 кровати, шифонер. Пожалуйста. Здесь также туалет, душик, да, телевизор, стол даже есть, вот, пожалуйста, рабочий. И тоже есть маленький балкончик. Сейчас я выйду на него, покажу вам. Единственное, стандартный номер упирается в соседний отель. Угу. Ну все нормально, спасибо. Отличненько. Просто отлично. Вот как мне повезло. Все, я посмотрела, показала. Чудненько. Все, выходим. Люди уже бронируют у вас, да? Ну да. Потихонечку начинают к лету готовиться. Мне нравится здесь. Хороший такой. Ну все, здорово. Вот так вот. Вот такой вид. Ну, в принципе, на букинге также ничего не добавлено, не прибавлено, не убавлено. Все как есть, так и показали. Все, гостиницу Велес посмотрели. Идем домой. Или к морю сейчас пройду, покажу вам до моря, как дорога. Дорога к морю. Спасибо еще раз вам большое. Минут 10, наверное, до моря, да? Быстрым шагом 5 минут. Да, ну да. А если так прогулочным, то... Вот, смотрите, теперь я иду на море, показываю дорогу. Ну что ж, впечатление у меня хорошее, все чистенько, приличненько. От моря недалеко. Не знаю, как там на Армавирской, потом еще на Армавирской покажу. Просто я повела вас не туда, так что, извините, показала мусорку какую-то. Оказалось, это совсем и все приличненько. Конечно, вот старые дома, они прям вот как-то их разрушить надо, но они стоят. Вот когда их разрушат, будет Дагомыс вообще чудесненький. Да, торговый центр у нас строится теперь. У нас здесь много магазинов открылось новых. Светофор, пятерочка, не считая магнитов. Пятерочки только 3. Ну, как бы инфраструктура развивается. Да, да, вот если кто хочет, пожалуйста, сразу телефон себе запишите. Вот так. Это с вокзала можно взять, набрать и без проблем, если нету Яндекса. Где-то 1500, 1200 до аэропорта я ездила. Сейчас не знаю сколько. Вот
А я шла вот с этой улицы, со Старошоссейной. Вот она, улица Старошоссейная. А это вот дорога на море идет. Это улица Летняя, 11. Проходим. Потом проходим дальше. А вот на всякий случай запишите вот этот номер. Может быть, здесь будет тоже недорого. Посуточно сдают. 8 918 615 21 48. Здесь вообще близенько. Минут 5, наверное. Сейчас будем проходить вокзал ЖД. И уже там пляж. Так. Вот вокзал. Здесь гостиницу построили Южный. Называется отель, вернее, отель Южный. Дороговастенький этот отель. Ой, как здорово. Смотрите, у нас ириски расцвели. Они... Здорово все цветет. Тепло сегодня 11 было с утра, сейчас все 14 тепла. Так. Вокзал. Вокзал. Все, такой вот вокзал у нас вход. А это вот отель Южный. Офис продаж ЖК Панорама. Ой, наговорила Панорама. Каравелла, Португалия. Что-то я вспомнила. Краснодар. Вот так отель Южный. И я подхожу быстренько к пляжу. Так. Да, минут 10 ходьбы точно есть. Как ни крути. Не спеша, с остановочками я шла. О, как крыло. Уже 2 дома есть, еще 2 дома уже поставили. А всего будет 10. Так, ускоряем шаг. Вот там красная крыша такая, коричневая. Это уже отель Генрих. Здесь вот тоже сдают частный сектор, но, честно говоря, ни телефона, ничего. Вот Летняя 17. У них просто ничего не добьешься. Конечно, понятно, что здесь сдается лучше всего, потому что раз, и мы попадаем на пляж сразу. Вот такие пляжные лавки.
сувенирные аксессуары. Ну и все. И мы на пляже Дагомыс. Сегодня прям погодка хорошая. Пойдем посмотрим, что там с морем с нашим. Здесь столовая Ивушка. Такие магазинчики маленькие. Алло. Тоже магазин. Это детские развлекалки. Ну, летом здесь будет повеселее. Сейчас еще не сезон. Начиная с июня, с 1 июня сезон будет. И вот наш пляж. Кафе «Черномор». Кстати, здесь очень хорошая вкусная кухня. Вот так вот. Море тихое, пляж широкий.